То есть, короче, вы ходите... Вот смотри, что делает. Ой-ой-ой-ой-ой. О, мама. Вот дурак, а. Вот дурак. Оба-на. И вынесла его оттуда. Смотри, куда. Это кто-то выпал из этого. Ой, идиоты молодые, пьяные. Ой. Ну и коли его... ну наоборот, крыланина... Тогда в Hyundai... Ёб твою мать, бля. Видеофиксация ребятам нужна. Да пипец, сандалились. В интернет? А? Кирюшка, ты что увидишь, закажешь, мне скажешь. Слышишь? Потому... Пиздец. Открывается. Тихо. Давай вылазь, блядь, нахуй. Сейчас вылезем, все нормально. Ёбаный в рот! Сука, блядь! Уедь! Улететь, придурок! Придурок, блядь! Твою мать! Ай, блядь!
выше! Ты в зеркала смотри! Ёпа мать, блядь! Что надо? Стой, блядь! Стой! Стой! А что, свои вызываем? Стой! Ну, давай вызывай. А заедем свои. И чё свои, блядь? Это что да? Это что? Вот это сама. Что вот это? Капот, ты что, охуелся? Пантер, блядь! Придурок, блин, больной козел. Сиди, Давид. Сиди. Ух ты! Ой, трофейчик. Это его повело или что? Вылетел. Блять, мудак ебаный. Да ну нахуй. Ебануться, вы там нормально?